вами Ника и моя сестра Лена. Да. Сейчас мы вам покажем один сюрпризик. Так. Так, подождите секундочку, мы обуемся и выйдем в подъезд. Мы уже в подъезде. Смотрите, какие они маленькие, масенькие. Ой, мурчалка ты наша, колбаску будешь? Нет, колбаску она не будет. Вот чавкалки. Вот будете это самое. Давайте я вам помогу. Сегодня Они сейчас совсем. Нет, потом. Ну смотрите, какие они сейчас слепенькие. У них еще глазки даже не открыты. О, Господи, боже мой. Вот это наша улица. Так, нам будем показывать, что у нас тут яйцо. Мы сегодня еще снимем видео. Да. С Ленчей. Так, и кого перевалился? Толстопузик. Кого? Не надо их брать, они же еще совсем слепые. Ленка. Все. Когда они уже ходить начнут. Вот, это, блин, не лапа кошкина. Вот. Ищите. Хорошо. О, им очень интересно будет браслетик. Ну, наверное, да. Вот мне браслет. Кися, ты будешь кушать-то? Не хочешь кушать? Ой, ну что ли глаз приоткрылся? Нет, показалось. Покажите. Вот мой браслет. Угу. Его не совсем видно было. Покажи. Ой, Вот такой вот у меня Nike. Ой, это не Nike. Так, какие-то такие вот браслеты. Вот, да, Лена. Так, что китики? Китики это и сетить. Ой, блин, титю. Так. Где Титя? Ну ладно. Сейчас пойдем домой и будем. Будешь колбаску-то? Ладно, пойдем мы домой уже. Ой. Так, ну что, будем... Тихо. Тихо. Сейчас я скажу. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами была Ника и Ирина. И всем пока.